В эфире рубрика «Интервью». Я Александр Дьяконов. Здравствуйте. Кадровый голод специалистов в разных сферах наблюдается в Хакасии. Эта проблема не обошла стороной и образования. Чтобы немного разобраться в этом вопросе, мы пригласили в студию ректора Хакасского госуниверситета имени Катанова, доктора экономических наук, профессора Татьяну Краснову. Татьяна Григорьевна, здравствуйте. Здравствуйте, Александр Сергеевич. Здравствуйте, уважаемые телезрители. Татьяна Григорьевна, какое количество специалистов в этом году выпускает ХГУ? Начнем вот с такой позитивной ноты. Хакасский госуниверситет выпускает 2107 выпускников. Из них 800 человек это со средним профессиональным образованием, остальные с высшим образованием. Хакасский государственный университет готовит достаточно большое количество педагогов. И в этом году мы выпускаем 30%. Вот от всего выпуска 30% педагоги. 612 человек. Вы сказали 600 специалистов. 612, 612, да. Вот если предположить, что все 612 человек, преподавателей будущих, останутся у нас в Хакасии, мы эту дыру сможем закрыть? Нет, к сожалению, она тоже не закрывается по моим, но это по нашим расчетам. Я не буду спорить с цифрами какими-то другими. Я говорю о том, что по нашим исследованиям, по обращениям из разных школ, мы оцениваем, что эта цифра все-таки несколько больше. Многие сейчас стали уезжать на Дальний Восток. Вот приходили девочки-химики, очень активные. Наша золотая молодежь, золотые выпускники, которые закончили с красным дипломом. И я сама с ними общалась, и они говорят, мы уезжаем на Дальний Восток, нам там одна уезжает на Камчатку, нам предложили хорошую заработную плату и дают квартиру. И мы подписываем трудовой договор на 5 лет уже с работодателем. Часть уезжает в Красноярский край, поскольку зарплата их в среднем там на 10-12 тысяч выше с самого начала, и социальный пакет тоже лучше, особенно для начинающих. Уследить за будущим, да, людей, которые уезжают, сложнее, то как обстоят дела тех, кто остался у нас в Хакасии? Может быть, есть какая-то у вас связь? Как вот наши выпускники там себя показывают? Ну, мы обязаны в течение 3 лет первых следить, мониторить ситуацию. Нас обязывает Министерство образования и науки Российской Федерации. Как только дипломы попали, мы произвели выгрузку в систему ФРДО, такую федеральную систему, где документы об образовании все складируются, так вот с этого момента мы уже обязаны следить, куда трудоустроился наш выпускник и, значит, как складывается его судьба. И свои справочки мы отправляем в Минобр России. Параллельно Минобр через пенсионный фонд смотрит, каким-то образом не искажаем ли мы информацию. То есть на самом деле эти люди трудоустроены, есть ли у них отчисления от зарплаты, откуда эти отчисления. То есть идет вот такая перепроверка автоматически. Поэтому здесь вот ситуацию ни в коем случае нельзя каким-то образом изменить. Она вот как есть, такая она есть. Что насчет работодателей? Какая-то у вас с ними связь тоже есть? Что говорят? Ну вот в этом году я очень благодарна работодателям, и в том числе вот в сфере образования, поскольку, значит, они проинициировали несколько встреч и университета, и выпускников, и, так сказать, работодателей. Это проходило и на базе нашей там новой гимназии имени Николая Генриховича Булакина. Это мероприятие проходило и в университете, и выездные мы такие встречи производили. И, конечно же, на этих встречах шла речь о том, что везде есть вот нехватка кадров, именно особенно молодых, потому что учительский корпус стареет, не значит, что это плохо, но это опасно на будущее. То есть если сегодня вот учителю уже за 60, то нужно уже задуматься и все-таки подыскивать смену. Подыскивать смену. Я хотела бы отметить, город Абакан очень активизировался, такого раньше я не наблюдала. Очень успешна профориентация Алтайского района, там глава сама очень серьезная, Ирина Ивановна, нацелена на эти все процессы. И там квартиры для ребят покупают, и, значит, изыскивают другие условия, какие-то повышенные, комфортные
комфортные и по социальным пакетам, чтобы вот вовлечь ребят. Достаточно неплохая практика со Скифским районом тоже сложилась. Она уже много лет. Они всегда стараются, так сказать, лучших получить себе выпускников и не упустить ни в коем случае своих, которые вот из Скифского района уезжали, они должны вернуться. Там глава следит за этим очень четко, очень жестко, очень строго, и у него это получается. То есть проводится тоже большое количество разных мероприятий. Но я надеюсь, что активизируются и другие районы, и другие города в большей степени, вот, чем сегодня, потому что ситуация действительно непростая. Поэтому нужно сейчас создавать какую-то более комплексную, более серьезную систему удержания педагогов в Республике Хакасия. В прошлом году было 17 целевых мест у педагогов. Вы представляете? Это очень мало. Это очень мало. То есть вот 17 человек и поедут в те школы, от которых они были направлены, в те районы. У них есть обязанность, что они должны там отработать. А какое количество времени? То есть там же контракт, как я понимаю, да? Да, Или... там контракт, вот, и они должны отработать там в течение 5 лет. Они получали стипендию от Министерства образования и науки Республики Хакасия по 2000 рублей, и они шли по конкурсу облегченному. Если, так сказать, у их сокурсников, например, конкурс составлял 6 человек на место, то у них конкурс, как правило, 1,5 до 2 человек на место. То есть сравнительно высокий на целевом. Но он имеет обязательство обязательно вернуться в ту школу, вот, которая на него надеялась. И я надеюсь, что все 17 туда и отправятся. Есть практика и на больших предприятиях, да, которые расположены у нас в Хакасии. Вот эту практику планируется продлевать? Целевое обучение, на мое личное мнение, это, в общем, наше будущее. Нам нужно увеличить количество целевиков, педагогов, для того, чтобы они с самого первого курса были ориентированы. Татьяна Григорьевна, вот как госуниверситет выбирает, на какую специальность сделать больше напор? Я знаю, что журналисты не каждый год набираются, да? Вот как это происходит? У нас сформированы контрольные цифры приема, которые формируются окончательно министерством в Москве. Формирование идет таким образом. Здесь со всех министерств в Республике Хакасия собираются необходимые потребности. А министерства эти потребности формируют, исходя из потребностей работодателей. Дальше все эти потребности стекаются к оператору. Оператором является сегодня Министерство образования и науки Республики Хакасия. И оно в специальной системе забивает все эти цифры. И они направляются в Министерство науки и образования Российской Федерации. И мы, к большому сожалению, здесь можем вот только следить за тем, как процесс идет. Здесь могут оказать влияние работодатели. То есть они могут вот свои заявки подавать, независимо даже от министерства, сразу в эту систему. И мы с крупными работодателями эти вопросы проговариваем, сообщаем им тот электронный адрес, куда бы они могли пойти, в какой кабинет зайти и где вот оставить свои заявки. Значит, министерство смотрит, какие заявки пришли из Республики Хакасия, сколько здесь учебных заведений. Например, они знают, что по техническим направлениям есть филиал Хакасский технический институт, филиал СФУ. И есть еще Сайнашушский филиал. И есть ХГУ тоже технические направления. Вот они смотрят, что потребности такие по строителям. Вот столько строителей дадим такую квоту бесплатную на обучение ХГУ, и столько дадим, например, ХТИ. То есть они сидят, распределяют таким образом. Вернемся немного к нам, в Абакан, в столицу Хакасии. Как у нас дела обстоят с преподавательским составом? Хватает ли учителей? У нас в столице Хакасии, конечно, ситуация получше, на мой взгляд, чем в районах, потому что уровень оснащенности школ, он все-таки, так сказать, на каком-то ином находится сегодня, на ином уровне вот эта оснащенность школ. И, конечно, традиционно Абакан всегда строил школы. И мы вот помним, я сама в администрации города когда работала, и помню, через год там строились школы, сдавались, и их достаточно большое количество современных, более новых школ. Вот в отличие от некоторых районов, где школы там уже и по 30, и по 40 лет, конечно, в тех школах сложнее все это делать. Вот. И, конечно, то, что вот появились такие суперсовременные в последнее время, вот 2 там гимназии, и появились кванториумы всевозможные, именно они здесь вот в Абакане. И сейчас проработали
проработан был вопрос с педагогическим классом, и он отработал 1 год, и 2 еще новых педагогических класса открываются именно в Абакане. Плюс и медицинский класс есть, и юридический, и технический. Ну, то есть здесь создано достаточно много, вот, знаете, таких базовых классов для подготовки, вот, для поступления в университет или в Хакасский технический институт. То есть вот здесь ситуация, конечно, поживее. И такой вот большой нехватки, она тоже определенно есть, но и тоже из-за старения кадров. Но в первую очередь, конечно, все равно выпускники предпочитают в первую очередь оставаться в Абакане. Это не секрет. То есть в первую очередь они рассматривают Абакан. И уже во вторую очередь они смотрят, так сказать, куда они могут трудоустроиться. Если они вот чего-то не находят, и тут вот начинаются вот эти поиски. Начинают уезжать в Красноярский край, начинают на Камчатку уезжать и уже там думать, куда дальше. То есть Абакан все-таки находится у них на первом приоритетном месте. По опросам выпускников это так. Татьяна Григорьевна, знаю, что для семей, для участников СВО есть какие-то определенные условия и для самих участников, да, и для их детей. Расскажите, чтобы более подробно было. Ну, на самом деле есть пакет, так сказать, направленный на облегчение поступления для участников СВО, для их детей. И вот для того, чтобы сделать их поступление менее травматичным, а поступление в ВУЗ все равно это травматичная история, мы все это понимаем, была предусмотрена такая льгота. 10% значит, вот от всех мест бесплатных квотируются на каждой специальности. Именно под участников СВО. То есть они будут идти по своей этой квоте. Это большой плюс, потому что там сформируется иной конкурс. Он будет значительно ниже. Это будет как у целевиков, может даже еще ниже. Но смотря сколько человек придет. У нас такого опыта еще, конечно, не было. Вот впервые мы этот опыт получим в этом году. Уже звонки от жен мобилизованных были, несколько звонков. Одна встреча прошла у меня с ответами на вопросы. Я думаю, что в ближайшее время эти вопросы будут, наверное, количество их увеличится и нарастать интерес к этому. Если не секрет, кто обращался и по поводу кого? По поводу себя, супруга обращалась? Нет, обращаются по поводу детей. В основном, да, в основном по поводу детей. У нас есть уже случаи, когда люди побывали на СВО, пришли и, так сказать, брали академ и восстановились и продолжают учиться. Вот такие случаи есть. Татьяна Григорьевна, ну и в конце нашего интервью грядет пора вступительных экзаменов. Что скажете будущим преподавателям, да, будущим студентам, какое-нибудь обращение? Ну, я вообще, наверное, не только будущим преподавателям, вообще всем будущим абитуриентам пожелаю в данном периоде удачи, потому что сейчас у них крайне непростая история. Это нужно сдать все ЕГЭ, так, чтобы быть и самим удовлетворенными от того, что они получат, и иметь возможность поступить туда, куда они хотели, и в последние годы, значит, куда они мечтали поступить. Спасибо, что пришли к нам. Вам большое спасибо. Еще раз благодарю вас за приглашение и надеюсь на то, что мы будем с вами еще встречаться. Вот как мы только сделаем хороший набор. Спасибо большое. Спасибо вам.